где солнце и планеты изучают. Равнины, реки, горы и моря страну ту география величают. В стране той удивительный народ. Он смел и любопытен, и отважен. И каждый день вперед идет он, и вперед. И каждый там урок безмерно важен. В стране той городов больших нечесть. У каждого свое название. Киев, Торонто, Осло, Амстердам, Пекин, Париж и Вашингтон есть там. Здесь изучают горные породы, а также узнают прогноз погоды. Чтобы в нашем мире все было в порядке, мы изучали климат и осадки. Изучали атмосферу, тропосферу, стратосферу, гидросферу, литосферу и, конечно, биосферу население, страны, расы изучали целым классом. Оказалось, что Земля очень многоциональная. На Земле есть много стран. Малые, большие, отсталые и развитые. Есть страны островные. Но мы скорее хотим узнать и про другие страны. Какие там обычаи, какие города. Как только сами вырастем, отправимся туда. А вы, ребята, знали, что когда-то Народ не знал, как выглядит земля, а думали, что это вовсе плоскость, которую держат три кита. Не знали люди про экватор, про тропики и полюса. Не сразу ж и не вдруг узнали про полярный круг. Здесь изучают очень много, но интересно все и всем. Ты на уроках спать не будешь, захочешь знать, вперед к доске. Зачет по карте сдать хочу. И я про это не шучу. Я знаю горы и моря. Хочу отличницей стать я. Ребята, привет! А что у вас в рюкзаках? Что за устройство есть в руках? Есть у меня, друзья, с собой тушенка. Морковка. Кошка, пшенка. А у меня с собой в спальне есть мешок. Залез в него и сразу на бочок. Еще смотрите, есть планшет, и карта, и книга Дети капитана Гранта. В руках у нас, конечно же, компас. Куда угодно, выведет он нас. С компасом дружим мы везде. В снегах, на суше и в воде. По азимуту ходим в дружном месте. Стоп! Мы уж, кажется, на месте. Давайте в лагерь объем. Вот здесь костерчик разведем. О котором нам родить по свету. Смою есть неизвестная широка. Ребята, вы, богу, оптимисты. Кто вы? Географы-туристы. С рюкзаком шагаем по планете. Нас интересует все на свете. Где свирепствует мороз? Где нет радуги и гроз? Где огромная гора? Где озоновая дыра? Почему вулканы есть? А Дальвейсов где не исчез? И насколько же велик Евразийский материк? Дать ответы навсегда на вопросы, где, когда, от чего и почему. В общем, пищу дать уму. На вопросы даст ответы та наука, кое нету краше. И пусть не обидятся. Все науки школьные, просто мы прикольные. Так какая из наук учащает сердце стук? География! На каких уроках по планете путешествуют все наши дети? География! Красивый рассвет на Украине, на Яле и на Полонине, красивые реки, моря от января до декабря. Красива вся наша земля, так сохраним ее, друзья, и сбережем же без сомнений для всех ведущих поколений. Чтобы сохранить природу мать, ее отлично нужно знать. Поэтому, внимание, проверим ваши знания. Лучше всех страна здесь есть, ее прелестей не счесть. Возрождаясь на руинах, расцветает Украина! Воду к нам несет издалека полноводная Река! Шар земной несу в автобус, потому что это Лобус! Карты в нем, однако, одной Шиты в типографии. Он теперь всегда с тобой. Гид по географии. Атлас! Всю природную парафию изучает География. Водят взгляды и шепчет во сне бродяга Кому-то не забудь Выделен старый компас, полученный от песоки Пышно по наш тормозке ларинный предательский след Счастлив кому знакома щелящие чувства дороги Начнется купол неба, да. Большой и звездно-снежный костер. чтобы что ты что, Сегодня всеми. собрались, Как облеск Но от заката, Костер меж сотен пляжей. И да что, что грустишь, бродяга, От улыбни, и кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня. Чтобы дать отпор невежеству и скуке, мы присягнем, наверное, всей науке. Давайте же с вами дадим клятву юных географов. Клянемся Родину любить, чтоб географами быть. Клянемся! В походы разные ходить, чтоб географами быть. Книги разные читать, чтобы географами стать. Клянемся! Дружбе верность сохранить, чтобы географами быть. Клянемся! Природу нашу охранять, чтобы географами стать. Клянемся, покорить вершины гор, переплыть, переплыть морской простор. Клянемся! И не посрамить вовек простое звание «человек». Идёмся! С природой дружить взаимно и помнить все куплеты гимна. А сейчас я вручу вам удостоверение юных географов. Откроются пусть тайны вам планеты, увидеть вам чудесные места. Бродите, путешествуйте по свету, пусть у каждого мечта. А встретиться вдруг с вами доведется, так встретимся, как старые друзья, в стране, что географией зовется, без дружбы и общения нельзя.